Всем привет! Это обзор на мотоцикл Кайо К4. 172 мотор, 250 кубов, карбюратор 32 Nibe Racing. Колеса 21/18. Он, получается, идет без ПТС. Так. Алюминиевые обода. Вот смотрите, какие колпачки прикольные. Радиатор, получается, тут есть. Вот, кстати, подписывайтесь на этот канал. Тормоз вот такой. Откидные ручки. Откидные рычаги. Так. Ну вот мотор 172 FMM. Амортизатор такой вот. Вилка, получается, с регулировочкой. Вот здесь задний стоп-сигнал стоит. Глушитель вот такой вот. Так. Тормозной диск. Масляная горловина. Тут фильтр-бокс. Вот, получается, Nibe. Амортизатор, кстати, с выносным бачком. Вот уже есть у него регулировка. Всякие наклейки, ролик мото. Так. ЗМТ Stunt Team. Кайо. Бензобак, все. Руль, ренталь. Короткоходная ручка газа. Получается, свет есть. Глушилка. Заводилка, так сказать. Есть датчик температуры. Ну вот, получается, замок зажигания. Проводка, ну, в принципе, так, нормально изолирована. Спереди двухпоршневой тормозной суппорт. Сзади однопоршневой тормозной суппорт. Так, тормоза гидравлические. Все дела. Получается. Вот тоже всякие наклейки, крыло такое. Пластик нормальный. Какая написано. Тормозная. Это все откидывается. Тормозная лапка тоже. Ну, такая хорошая. Смотровое окно. Масло можно посмотреть. Защитка. Тут глушитель уже такой ржавенький, конечно, немножко. Так. Тут, кстати, прогрессия есть. Он с прогрессией. Так, колеса вот крепятся так вот. Резина. Резина Янгсинг. Резина Янгсинг, короче. Так. Грипсы такие вот мягенькие. Так.